И повелительно, и нежно Господь позвал тебя на труд. Работы океан безбрежный для сердца, для ума и рук. Привыкнув жить в тепле, в покое, себя не ставя под удар, во время смутное такое ты отказался от труда. Ты отказался от труда, и кто-то, прежде незаметный, святой, ревностью горя, бесшумно занял твое место. Но беспристрастно взвесь теперь перед лицом великим Божьим, приобретений или потерь, чего же в жизни твоей больше? Ты отказался от разлук, от будней вечном напряжении и от поддержки Божьих рук в усталости, изнеможении. Духовно вроде не ослаб и в церкви местной не помеха, но нет во всех твоих делах ни вдохновения, ни успеха. В собрании ходишь ты, поешь, благословение ловишь капли, а был готов пролиться дождь, но отказался ты, не так ли?